продолжается обед, нам принесли второе блюдо. Это... Вот сами посмотрите, пожалуйста, 2 лягушки. Смотрите, пожалуйста, салатик. 2 вот они лягушечки, такие вот симпатюшки лежат. Вот, смотрите. Можно даже с ними поиграться. Ам-ам. Как солдатики, только без головы. Мы будем ням-някать сейчас. Видно? Все видно. Всем до скорой встречи. С нами здесь пес отдыхает, барбос. Это нормально во Вьетнаме. Пока.